Вечір добрий. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград, Тема дня до вашої уваги сьогодні в нашій студії Вадим Нікітін, голова громадської організації Патріот Кіровоградщини. Доброго вечора вам. Добрий дякую за те, що ви в нашій студії. Дякую вам за те, чим ви займаєтеся. Глядачам нашим розкажу про те, що Вадим Нікітін є волонтером, він допомагає 42-му добровольчому батальйону. І сьогодні ми будемо говорити про те, що вже зроблено, а головним чином про те, чого ще потребують хлопці станом на сьогодні. Чому саме 42 й батальйон виявився в полі вашої уваги? Ну вот начав свою деятельность и столкнувшись с волонтерством, да, доставкой грузов, сбором вещей, просто промониторив ситуацию, мы поняли о том, что третьим полком очень много людей занимается, очень много им помогает. 17-34-й тоже взяли волонтеры под свою опеку так называемую, создали платформу, координационный центр. То есть на сегодняшний день более-менее вот, распределили. І поскольку останній раз, вже в 42-му доставлял груз, я знаю их потребности, поэтому туди ездим. Падимо, я знаю, що до того як бути волонтером, а можливо і зараз ви продовжите роботу держслужбовця, так? Да, я працюю начальником відділу соціальної роботи, Кіровоградського міського центру соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді. Чому ви рішили, скажімо так, взяти паузу в тому і зайнятися волонтерством? Я паузу не брав. То тобто ви паралельно працюєте? Нет, ну, конечно. У нас и сбор вещей э, находится в моем кабинете по адресу проволок Буденного, 3. Это район э, Коммунистического проспекта. Э, там мои, мои сотрудники, фахивцы социальной работы. То есть там мы все вместе занимаемся не только этой проблемой, проблемой, допустим, АТО, проблемой с семьями АТО, но и тем, чем мы занимались раньше. Просто вот эта проблема глобально выросла на глазах к сожалению, к большому. Вы сказали, тричі уже были в зоне АТО, возили допомогу хлопцам. Что саме везли и в чем есть потреба на сегодня? Ну, то, что мы возили, возили это груз, мы возим э, крупными партиями, мы собираем э, тонами, отвезли 27 тонн всего. Э, поэтому, ну, последний раз мы возили две вантаживки груз. Это лес для нет, для обделки окопов и для блиндажей. То есть это то, что сегодня необходимо. Вот я, наверное, сразу и скажу, то, что необходимо. Это первое. Среди хозяйственных нужд это лес, брус, доски, гвозди. Вот такое сегодня нужно, потому как в поле вырыт окоп, выкопан блиндаж, делается накат на него, ну а дальше там дождь, холод, понятно, там должны спать нужны нары. Все это нужно. Дальше. Нужны сейчас технические средства. В 42 нет ни тепловизора, нет ни раций. А рации нужны не простые, не те, которые слушаются. А рации нужны конкретно Моторола. Сколько и одна такая кошта? Одна еще кошта 9 9000 гривен. Но, понимаете, наступное. Можно поставить на ваги и 9000 гривен, и человеческую жизнь. Что важнее, этот человек сам себя определяет и сам решает, что больше весит денег или люди, которые нас защищают. Звідки знаходите можливість збирати ці вантажі? обращаемся ко всем, просим у всех, буквально ко всем, и кандидатам, депутаты, и политикам, и предприемцам, простым людям, ко всем, кто может дать, и к духовенству, и к церкви. Вадим, дивіться, а... Зараз є перемир'я на е, території АТО, mm -hmm. е, і можливо, в якійсь мірі люди стали спокійнішими, можливо, менш активно почали, скажімо так, свої сили направляти допомозі воякам в зоні АТО. Наскільки це перемир'я є реальним і спокійно хлопцям там сьогодні чи ні? Тобто, наскільки необхідна ця допомога сьогодні? Ви знаєте, Настя, ну я так хотів би перемир'я, тим більше міра. Я так бы не хотел ездить туда и заниматься тем, чем я сегодня занимаюсь. Но буквально вот сейчас я зашел в студию, я еще продолжал разговор. Мне звонили с Угорска, это рядом с Дебальцево. И говорили о том, что ребята вечером поехали на БТР, поехали вечером. И один человек, к сожалению, ранен. Все ли выключили свет? И, то есть, людей ждали. Это опять-таки говорит о том, что вот эти рации, радиопеленгаторы, тепловизоры, то есть, когда человек не видит и не слышит, это мишень, это жизнь. Медпрепараты потребны там? Обязательно, да. Причем медпрепараты желательно вот простые. Там линия обороны очень протяженная, расположение очень разбросанное батальона. 60 километров получается в среднем. То есть, там нет медиков на каждую точку огневую, медика не найдешь. Если солдату попал, допустим, какой-то флакон, и он понимает, это от гриппа, это от этого. То есть, читать там Фармацевтов нет. сами собили лекари, так? Ну, получается так, да. Кто допомагает вам в вашей деятельности? Вы э, голова громадской организации, значит, есть и другие есть, есть члены? Есть, есть. Спасибо огромное афганцам, это наше городское общество во главе э, Любовь Дозор, э, умницы. Ну, они знают цену жизни, они сами это прошли, они знают, что стоит такое, горе как война, когда ты беззащитен. Як ви знаходите можливість доставляти вантаж, наскільки мені відомо, це є проблемою, не всі згоджуються їхати в зону АТО. У нас є люди, які готові життям. життю, які вважають, що ну, якщо суждено ну, тебе, в частності чоловік, який дає машини, який сам з нами їздить, його зовут Женя. Він кажуть, коли народився, він вже знає, коли Тобто, свише там когда Ну, а мы от этого никогда не, не, уйдем. Важно, как говорится, пользу сделать принести людям. Еще раз нагадайте, где ваш офис и в случае это, того, если нас почуют, да. и те, кто готовы допомогти, это перевод Это Буденного 3. Он находится, проспект Коммунистический, район Медколледжа. Рабочий телефон четыре семьдесят ну, мобильный 099 пять 09 508. Ви готові брати і гріш допомогу через те, що можливо не всі мають час на те, аби шукати. Ми, ми абсолютно везде і всюду зареєстровані, і в налоговій. Ми, ми є не прибуткова організація. У нас є розчетний счет. Тобто будь-які варіанти. Люди, які можуть допомогти і є бажання допомогти, ви можете самі купити. Ви можете позвонить, я скажу вам, що нужно купить. Я передам ту річ актом прийому передачі в руки либо человеку. он пишет номер своего военного билета. Кстати, они добровольцы, у них не военный билет, у них паспорта. Поэтому номер паспорта. Кому передал, когда подпись. Или же, если это тепловизор, то, конечно, это комбат. Зрозуміло вас. Я вам дуже дякую ще раз за те, що ви робите. И нашим глядачам, я нагадаю, в нашій студії сьогодні був Вадим Никитин, голова громадської організації «Патріот на Патріот, насправді, Кіровоградщини, той, хто допомагає нашим людям у зоні АТО. Спасибо Сейчас. большое.